4 лайка. Ну что, значит, надо снимать. 4 лайка, 1 коммент. Ничего новое. Ура, 4 лайка. Ну, ладно. Я обещала, что уже не будет. Через 15 минут. А давайте в прятки. Давайте, я считаю. 1, 2, 3, 4. Надеюсь, тут он меня не найдет. Я тоже. Опять вы? Слушай, нас хотя... Подождите. Опять вы? Послушай, нас хотя бы. Мы тебе ничего плохого не сделаем. Максимум через прогиб кинем. Ладно, только отстаньте в покое. Есть 2 мира, людей и животных. Ты попала в мир людей, поэтому ты нас понимаешь. Такое бывает очень редко. Вернуться в свой мир возможно, но мы пока не знаем как. Также у тебя есть еще одна способность, которую ты не должна показывать при людях. Какая-то... Офигеть! Это как ты так сделала? Мамочка, у тебя это будет появляться только когда ты испытываешь злость или обиду на кого-то. Запомни, что ты никогда не должна показывать это при людях. Постараюсь. Ну, наконец-то я тебя нашла. После этого я часто стала ходить в лес к ним. Нам было весело. А потом я забирала их домой. Родители меня были против. Что не делать? Может, сходим куда-нибудь в кино или в кафе? Давай, да. Что у меня дела? У тебя кафе дела. Ладно, завтра увидимся. Опять он с тобой никуда не пошел. Ага. Ну завтра он точно со мной куда-нибудь пойдет. Ты всегда так говоришь. На этот раз точно. Ладно, можно нам погулять? Конечно. Через несколько часов. Может, домой пойдем? Ты чего остановилась? Вперед посмотри. Нужно рассказать все Азуми. Ты прав. Азуми. Акер тебе изменяет. Мы видели его с какой-то... Я, конечно, понимаю, что вы его недолюбливаете. Но он бы так никогда не сделал. Ну, правда. Не спорьте со мной, а то выгоню. Ну ладно, твои проблемы. Что с ней? Я узнал, как вернуться в свой мир. Для этого в лесу нужно сделать портал. И сделать мы его можем только 1 раз. Но не думаю, что она захочет туда. Однако оставлять ее тут нельзя. Как же ее родители, друзья? Я подумаю. Через 2 часа. Ну вот, готово. Теперь осталось как-то заставить Азуми пойти туда. О,
Я гулять. Вернусь не скоро. Вот то, что не скоро. Это хорошо. Лучше бы ты промолчал. В это время у Азуми. Где Акера? Он написал прийти еще полчаса назад. Ого, привет! Слушай, Азуми, это, конечно, неожиданно, но, в общем, мы расстаемся. Ну, какая крыса? Да как ты вообще? Ненавижу тебя. Да кто ты? Прости, мне пора. Куда ты меня тащишь? Бля, отпусти. Ну зачем мы тут? Во-первых, чтобы спрятаться. Во-вторых, я хотела поговорить. Ты не одна такая. Я много читал про эту способность и научился ей управлять. Там, походу, кто-то идет. Азуми, это портал в твой мир. Иди туда, иначе вас поймают. Но я не хочу. Не хочешь? Слезь с меня быстро. Я вижу, вы тут новенькие. Хех, ну да. Идемте тогда со мной. Мам! О, у нас снова новенький. Сейчас тогда покажем этот мир. Прошло много времени. Ну вот, надеюсь, вам тут понравилось. Да, ну можно как-то ненадолго вернуться в свой мир. В него можно возвращаться раз в месяц, максимум на день. А зачем это? Просто никто не узнал, что попал сюда, и все волнует это. Понятно. Ну тогда пойдем, я вас отведу к порталам. Реклама. Озон. Оказалось, что родители знали о этом мире, поэтому полностью поверили мне. Одноклассник хотел сказать, что мы привели в другую школу. Но каждый месяц я все равно возвращалась в свой мир. И с Ником мы стали парой. Конец. Ну, а кто слушал, молодец. Всем пока.